the sun on my face. Fresh air in my lungs. The grass beneath my feet. I've heard of such things, yet I live in a world without them, an underground world. I have no recollection of life before the blast, just a boy when they saved me. Could such things exist again? I live in hope. But today, the future is all I fear. Siema, jestem Piotr 355, a to jest gra Metro 2033. Oczywiście kiedyś już w tą grę grałem, ale zacznijmy jeszcze raz. Tym razem razem. Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении, что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда? Ну, я ogólnie ustawiłem język rosyjski, żeby, no, był większy klimat. Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артём. Тихо. Ржавая дверь. Ночью уволили, но... Вечно все ломается. Не мотай, как здесь. Придется открывать вручную. Артём, открой ящик. Но вдруг найдешь что полезное. За нами. Готов, Артём? За мной. Poczekaj jeszcze trochę. Dobra, to uwolę jakoś. Nie no, wolnisz światło. Ну все, давай наверх. Спокойно, братья. И ogólnie, как понятно, колледж то есть сталкером. А моя посадь Артём właśnie chce nim zostać. И ну и в другой части właśnie nim jest. Dobra, który to... О, no. Мы почти на месте. Это концертный зал. Отсюда до башни два шага. А тутaj mam zegarek do streamowania. Żeby patrzeć ile czasu. Zbliżaj oróżę. Nie no, zawsze mam naładowane. A oto straże. Pożalowali. Ale bydle. Потянем. Ну и ogólnie в этой игре подобало мне очень интеракции. Двинули. Ну właśnie, и ogólnie też zacznę nagrywać. Ну то, как wiadomo, наша цель. Еще Мафии двойке. Мельник на двери. Уйма, как слышите? Прием. Слышу вас отлично, прием. Ну так, еще Battlefield 2. Мы у башни. Группа выдвинулась. Прием. Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне. Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню. Как слышите? Пошли. Остальные уже, наверное, на месте. И ogólnie, как они там будут что-то...
teraz to, że nie wiem skąd on wytrzasnął baterię, bo ja słyszałem radia u niego. Ale szczegół? Widocznie nie wiem, ładował sobie. Jak to było, starych pokoju? Co jest za szum? Słyszcie? Dobra, on jest pułkownik. To ja w takim razie nie jestem armatnie. Co, on ślepy? Oho, wywołałeś kunę z lasu? Spokojnie. O cholera, ale późno. I się zastanawiam, czy tu się kogo uwaliło jakoś. No tak, tu się napierdzielają, a ja będę patrzeć. Dobra. A bo to... się domyślę. A tak, tutaj nie ma. O ty chamie. Dalej Marian, Artyom, dasz sobie radę? Метро, это наш дом. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар. Добра, ты под... Курде. No tak, dowolny przycisk, ja gadam pod przyciskiem. Sorry, że wam za szybko to wziąłem. Chociaż w sumie możecie sobie kliknąć, zatrzymać i przeczytać spokojnie. A ja nie będę wam przedłużać tego napisami. Już prędzej filmikiem. Mam nadzieję, że głos w gry nie jest za głośno, bo ogólnie ciszej nie można. Chociaż w sumie jeszcze na OBS-ie sobie przyciszę jakby co. Ale zobaczę w tym odcinku, czy będzie za głośno. Proszę. Artyom! Проснулся наконец. К нам скоро придет Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать. Обудим еще... Них не дивим. О, шензамы, шензамы. О. Пойдем, Артем, пойдем. Живем, свиньи, витамины. Добра, пойдем. Я не через такое прошел. Я этого и не трохи русского получше. Что ты хочешь сделать, черный? Саша, ты ее уничтожил. Да, Коля. Да не смеши. То, может, в Украине помогло. Это станция недолго осталось, если нападения черных не прекратятся. Мы должны что-то сделать. Да что еще мы можем сделать? Давай послушаем Хантера. Dobra, szybciej trochę. Serioszynko. Ja to nagrywam. Serioszynko, mojego nikt nie wiedział. Serioszyn. Siema. Mama! A długo nam się... Pójdziemy, Artyom, pójdziemy. Leszy. Leszy, Boże ty mój. Co ty делать teraz? Piotr. Gdzie ty, Leszy? Nie chcę cię rozkać na to dyżurstwo. Czy 55? Tak, извините, nie uznał. Лёху кто-нибудь видел? Лёху вышел. Ночь вчера дежурил. Проходите, товарищ Сухой. Хоть бы он был жив. Нет. О, шинзамы. Как раненые? Никаких улучшений.
Этим утром еще двое скончались. Черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг. Душу рвут. Люди сходят с ума. Не могу. И умирают. Добраться. Добраться. Алиен, я бы зажидал. Какого черта? Кто это может быть? Это Хантер. Все в порядке. Мутанты не стучатся. Не отфилайт еще до кахода. Давай, открывай чертовы ворота. Я хочу стон выйти. Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер. Спасибо. А теперь закройте ворота. Давно не виделись, Хантер. Замыкайте, причем. Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артем. Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится? Ну-ка, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах. Артем, что, напоил я тут купил древние открытки из Нью-Йорка. Держи. Ну, давай. Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое. Что за дьявольщина? Что-то страшное. Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять. Черные. Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Они идут сверху. Только этого не хватало. Черт, тут же за стенкой наша больница. Кирилл, бери своих, закрывай туннель. Хантер. Саныч, мы остаемся в этом зале. Вперед! Согласен. Артем, бери оружие. Здесь. Черт, где же они вылезут? Они придут сюда. Вот там, Фанни, ты взялась карабин, не давай поставить нож. Запах крови. Можем еще заменить? Бочин, чекай. Ай, как-то не могу. О май гуднес. To szczury czy co? Wersja powiększona. Co? Doleży dwa to. Nie wiem jak ktoś się do nich mówi, wio? Daś, daś. Dobra, mamy mało ammo. Więc nie szalejmy. Nie szalejmy, ja do martwego strzelam. Nie ma się pomogę ci, mam nóż. Artem, z tobą wszystko normalne. Конечно, это ты не пропадет. Wyborowy z nożem. Jakie że to czarne? Obyczna tunelna nieczyść. Kiedy ty nie widzisz czarnych wokół, oni wciąż равно рядом. Ty o nich думаешь, ty ich boisz się. Strach ich оружие. Прочие туннельные гады бегут от них как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus, следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас. Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего. Понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих гомоновусов. Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу выпотрошили.
Черные! Черные напали! Внешний блокпост уничтожен! Творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артём. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артём. Не подведи. Если мы хотим выжить... Мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял? Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто. Но... Добре, ну то все за полвечер. Колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Як маменьки. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружения. Да, не слишком. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Вот стол с переметоться, бабушка, здорово! Вот стол с переметоться, кушает кого! Вот стол! Переметоться еле читает снова! Вот стол с переметоться, пережит налет! Dobra, co my tu mamy? Okej. To skoro mamy latarkę, to po co jeszcze to? Będziesz robić klimat niezły. Nawet zrobili efekt wiatru w zamkniętych pomieszczeniach. Ale to szczegół. Także mnie dostał все это, чего я терплю. Говорила мне мама держаться от тебя подальше. Говорила, что ты дебил неудачник. А тебе давай мне сын что-нибудь. Невозможно просто. И люди грязные. Смотри, кто ты такой чистюля? Под ноги смотришь. Собрание по вопросу создания военного союза. Со станции риск. Знаешь, как я по договору наши станции будут за ним полностью начинать с того, что он там гада. Уничтожает все живое лучше спирта. Ktoś mi się wydaje, że będzie tutaj za głośno, bo jest trochę w ciszy. No, swoją drugą nagrywamy już 18 minut. Ej, Artём, tobie oruże nużne? Dawaj-ka posmodzi. Dobra, to dawaj. Kalibra 5,45. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды. Поэтому называется ублюдком. Собаком, ну добра. Стреляй короткими очередями и патронов не забудь набрать. Универсальная зарядка для фонаря. Батареи заряжать. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда... Армейские аптечки на всякий пожарный... Так, теперь все, окей. Хочешь опробовать свой арсенал? Прошу, мундир. Ну и просто постарайся первое время особо не высовываться, окей?
ale ogólnie fajnie to wygląda. Te kule jak są. No i to na szczęście tam nieskończoność, więc jeszcze tylko but. Dobra, no to teraz idziemy na akcję na kogoś. No oczywiście z mapą, bo się pogubimy. Честь имею. Ну что, готов выдвигаться? Есть, готов. Тогда двинули. Точно, Василий, представь, твое изобретение – главное орудие убийства на планете. No, można powiedzieć, że pierwszy odcinek z Metro będzie taki pokazujący o tej grze. Dopiero przy drugim odcinku będzie się coś działo. Типа того. Не подбросите? Не вопрос, но зайцем не поедешь. Придется поднапрячься чуток. Всегда готов. Тогда двинули. Ну все. Удачи всем, кто остается дома, а нам с вами, парни, удачи вдвойне. Ну, мужики, поехали. Пожелайте нам удачи. Ну-ка. Ой, тащи бандижалу. Я немного прошвырнуться. Круто, да, Артём? Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет здорово. И опасно. И это еще круче. Да небезпечнее, то лепей. Не сонзе. Dobra, ja dam wam chwilę tam na przeczytanie. Pierwszy raz z dalekiego dziecka. Mnie było nielowko, że ja nie сказал oć. Dobra, już. Tak odkąd ty? Z Rzeszkiej. Ja tu ciągnąć pomaleńku, туда-сюда, покупаю товар. Metro, наверное, powiedział, a? Dawaj, dawaj, ну, да. Двигай. Ближайший базар на следующей станции за Рижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но теперь туда так просто не попадешь. Нужно или везение, или паспорт гражданина Ганзы. А что так? Ну, Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станций у нее куча, но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога добрый лежит через батарея. Красных фашистов или через бродячих бандитов. А эти ребята в последнее время совсем озверели. Если никого рядом нет, друг другу глотки режут. Развалим кот. Что случилось, Петь? У Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. Вот дерьмо. Ненавижу этот туннель. No i chyba mi się też nie spodoba ten tunel. Coś mi się tak wydaje. A co nam takiego w tym tunelu? No, to wроде jak обычный tunel z widą. Ciemnowaty tylko. Ja w прошłym miesiącu szedł im i nie понравилось mnie. Совсем. Pewnie o czymś on wie, że coś tam się dzieje, ale pewnie nie chce nam powiedzieć. Bo już by się zrezygnowało pewnie z uprawy. Ostrożnie tam. Ничего, мы на дрезине, вооружены. Tak, po prostu nie lubi tego, bo mało oświetlony. Tak to by nie barykadowali takimi drzwiami. Tak to nie byłoby grzyba na ścianach. Проклятие, голова просто раскалывается. Się piło po nocach. Jeśli pomożecie kaczać, доберемся быстрее. Женя, помоги ему. Нам этот тоннель поскорее бы проскочить. Артём, прикрывай тыл. Аспо, спокойно, как еще, да? Нам убираться отсюда надо. Давайте побыстрее, а? Мне тут страшно с ними.
Страшно и жалко их очень. С кем это? С ними. Ты что, не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь? Какие они? Да что тут творится такое, а, Борис? Ой, это щитяя. Ты кто-то был? Что это со мной? О май гуднес, что щитяя? Отец, но... Dobra, nie mogę używać broni. To cię zabiję cię spojrzeniem. Oni tak gadają, jakby alkohol zaczął działać. Artyom! Сюда! Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. One są silne, ale takie głupie. Przecież wiadomo, że by go zastrzelił. To tak jakby on tego chciał. Hej, wake up. Dlatego to tylko lekko. Что происходит, а? Черт! Вставайте! Просыпайтесь, ради бога! Борис! Очнее, Борис! Ай, бесполезно! А, боже! Я на рычага! Очнитесь! Или вы все сдохли здесь? Нема так ладно. До резервату. Maria, nie! No... Dobra, dawaj. Strzelaj, strzelaj! Co... What the fuck, co jest? No nie, jednego mi podpieprzył. Ale kurde, strzelaj! No. Jednego mi podpieprzyli, kurde. Drugiego nie dam. A, zwrótki, no. Nie no, spokojnie. Nie na mojej zmianie. A tylko tu podbiegnij. Wiem, wiem. No. A tak, oszczędzaj amunicję. A na nich się nigdy nie oszczędza. My почти u blokposta. Czutok. Co to takie произошло? Oszczędzanie jest takie przereklamowane. Nie, Artyom, nie. Dobra, schowaj się. Chyba przeszli. Dobra, nie, ja się nie boję. Ty, weź mi to daj. Jak chcesz, jak chcesz. Горячая ночка, а? Пропустить по стаканчику не помешает, я думаю. Мой человек. Ой, сыра.
Хотя мне кажется, что недолго скончим. Ладно, мужики, давайте выпьем за нашего Артема, которому ни чудище, ни аномалия не почет. За Артема! За кого? За Артема. За тебя только. Черт, если бы не ты, пацан, от нас бы мокрого пятна не осталось. Тебе впору медаль дать. Медали нет, но есть патроны. Держи. Ну, вот это щепши, да. Твое здоровье. Давай, Тёмка, за тебя. Блин, ты что, правда непробиваемый для аномалий? Посмотрим, непробиваемый ли он для водя. Грибова. Надо проверить. За удачу и за Артёма. Я здесь. За тебя. No, nie działa wódka, nie działa ta hipnoza od tamtych. No, wszystko wyjaśnię. Spierciaszka, co nada. Tak, co tam z wami произошло? Tam jest tylko prospekt Mira zakryty. Znaczy, na bazar. No, teraz testujemy równowagę. Wy, grube soldafony, jak smiecie wypić. Dobra. Panda, panda, ammo, panda. No, panda. Да, ты, Артём, не что ты сейчас сказал? Все выдержал, остался на ногах. Видно, этот тоннель на него не подействовал. Так что он... У меня лучшая дурь на три станции вокруг. Добра, то zobaczyli, нагрывал. Ну, в сумме, уже нагрывал 30 минут. Ну, więc, нара, до наступного отчинка.